Pump this party! Ну что, подведем итоги. Ремонт был дисплея. Стояли там лампочки, они перегорели. Был разный подбор цветов, зеленый, красный, оригинал. Правда, синий хотел попробовать, но как-то не стал, там спешил. Ну, в результате всего выбрали красный. Конечно, я так смотрю на камеру сейчас и на экран. В реальности он какой-то красивее, нежели на камере сюда. И что? Вот такие дела. Лихие 90-е почему-то начали стремительно ворачиваться. Да-да. Кстати, есть еще такая тема. Где она? Интро вот это вот. Сейчас по кусочку стартовых будет брать. Вот. И все так, пока песня не прилистает. По кусочкам. Бьется сердце, скорость набирает килогерцы, сердце раз. Интересно, какой прикол вот эта программа. В чем прикол ее был, суть этой программы в лихие 90-е? Интересно. Это, помню, старая песня. Скутер. Ну что, пишем, что у кого на уме. Всем пока.